Всем здорово, Скоморов, и сегодня у нас новый видос на тему метель. Сегодня мы будем с вами спидранить первую главу. Ну что ж, погнали. Начинаем, играем за Алана. Отметочку, конечно, берем сразу. И играем молоточек. Ну, я ждал, что он будет здесь. Теперь разбиваем. Он говорит, а кто это там шумит? Обидно. И сразу давайте тогда откроем этот ящик, изолента и напильник. Это сразу заклеим. Хорошо. Идем в клетку. Давай закрываем. Все. Ура! Закрыли. Так. Погнали дальше смотреть, когда он придет. Так, теперь продолжаем ждать. Да, вот он наконец-то зашел. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так, он сейчас скажет. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну да. Ну, вроде все на месте, потому что я реально, походу, все закрыл. Давай, уходи быстрее. Все, молодец. Ушел, молодец. Автоматический диплом молодца. Провод заклеили. Провод, давайте смотреть. Север, запад, восток, юг. Это со стороны маньяка. Север, запад, восток, юг. Окей. Это сюда. Ну, это получается... Это... Двоечка и единица. Окей. Получается 7, 6, 2, 1. 7, 6, 2, 1. Ура! Открыли дверку. Смотрим. Ну, здесь будет шпилька 100%, потому что у нас всегда... Ну, да. Потому что реально шпилька здесь всегда лежит. Ну, больше ничего. Я думал, засовик хотя бы найдем, но нет, мы его не нашли. Обидно. Раскручиваем тиски. Берем ключик гаечный. И нужно будет отодвинуть раковину. Но это потом это сделаем. Сначала возьмем отверточку отсюда. Отвертка. Давайте сразу раскрутим. У нас же сегодня жесткий спидран. Поэтому жесткий спидран, поэтому сразу раскручиваем. Выключаем панельку, закрываем дверьку. Выключаем панельку, закручиваем дверьку и садимся обратно в клетку. Ура! Ну, вроде бы я ничего не забыл. Вроде бы да. По-моему. Я не знаю. Может быть, забыл, может нет, а может я вообще все понял. Заходит. Ура! По-моему, все. Веревку я вообще, по-моему, не трогал даже. Что-то здесь не так. Да все так, иди давай. Видимо, показалось. Спасибо, нет, тебе не показалось, я тут, если что, уже выбираюсь. Нет, тебе не показалось. Включаем панельку. Открываем дверьку. В унитазе у нас, ну, конечно же, часть кирки А. Но мы еще, кстати, не нашли часть кирки Б. Но сейчас найдем за раковиной. Ну да, конечно, за раковиной, как обычно, гвоздодер. Идем к календарю, свешиваем и эти скобы убираем. И берем сразу палочку. И календарь всегда на место ставим, потому что Фрэнк это может заметить. Точнее, всегда замечает. Потому что это прям глобальное, мне кажется, изменение в его комнате. Отодвигаем. Ну, кислоту не будем сливать, потому что там, наверное, ничего нет. Кто это там шумит? Можно было, конечно, рычаг подобрать, но нет. Я уже отошел, поэтому если я буду сейчас идти обратно и брать рычаг, то он меня уже споймает. Поэтому пока что залезем в клетку. Ждем. Просто ждем. Сидим, ждем, ничего не делаем. Давай, заходи. Ура, зашел, надеюсь. Надеюсь, ты зашел. Надеюсь. О, ящичек принес. Ну, там будет, конечно же, болторез. Что в раковине будет засов. Потому что реально, у меня всегда предмет исполняется так, что он приносит мне гвоздодер, а в раковине засов. Ой, не гвоздодер, а болторез. У меня постоянно так предмет исполнится. И мне кажется, что сейчас они исполнятся ровно так же. Так, давай, иди, все, спасибо. Но, кстати, о будущем ролика. Мы потом будем, так как мы сейчас будем проходить на секретную концовку, как в описании видео написано,
Как вы видите, на моем маньяке уже стоит маска кролика, которую мы секретной концовкой забираем. То есть там маска кролика уже стоит. Поэтому я все равно вам покажу, как найти пароль от клетки, но маску кролика уже нет смысла доставать, потому что ее, во-первых, там не будет, а во-вторых, что она у меня уже на маньяке. Так, ладно. То есть я болтал и проходил одновременно. Ну, вроде бы все. Давайте лифт включаем. А, нет питания, точно. Забыл. Поворачиваем рычажок. Смотрим, лифт включить. Кто это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь. Нужно чем-то запереть дверь, когда у меня есть время сделать. Потому что я один раз запер дверь до фразы, и он ее спокойно выломал. Поэтому теперь я только после этой фразы, что нужно чем-то запереть, закрываю. А кирка? Нам еще понадобится кирка, пилка по металлу быстрее. и отмычка. Она нам понадобится, эти 3 предмета, поэтому у нас их еще не забрали. И Special Key прямо сейчас понадобится. То есть все эти 4 предмета потом у нас заберут. Заходим, лифт, давай быстрее. Сейчас он скажет, что он живо открывает дверь. Походу уже говорил. Так, это сразу возьмем кирку и будем сейчас выбивать. Потому что, видите, тут уже другая стена. Ага. Где ты, черт возьми? А ты меня уже не найдешь, я как бы уже сбежал. Так, вот. Находим первую цифру, она у нас здесь. Единичка, первая цифра. Потом пилка по металлу. Нам нужно, чтобы здесь распилить решетку и пройти на локацию 3 главы. Поднимаемся и отодвигаем этот люк. Нажимаем, и он отодвигается. Вот, локация 3 главы, то здесь уже все пусто, и капканов здесь нету. А здесь даже пустая прям комната. Здесь реально прям пустая комната. Дальше здесь еще цифра 0. То есть 1, 0. То есть мы там нашли единицу. Потом 0. Вот маньяк, кстати, стоит. Вот этот милый песик, он с нами играется. Он с нами играется. Идем, вот вышка. И на вышке будет последняя цифра. Заползаем на вышку. 4. Вот. И у нас получается пароль 104 от клетки. То есть там обычно в клетке лежит маска кролика, но так как она у меня есть, мне бессмысленно вводить пароль. То есть я открою просто пустую клетку. А вы должны будете ввести, если захотите получить маску кролика. Вот. Теперь заходим обратно. Сейчас мы еще будем открывать Эмили, потому что потом я буду снимать видео, где я прохожу Эмили за секретную концовку, где нас будет спасать Макс. То есть это надо открыть. Окей. Открываем замочек. Открыли. А, точно. Блин, хотя почему... А, да, блин, точно. Нужно все, открыть дверь. Открыли и все. 7:51. Блин, если бы я прошел за менее чем 7 минут, то мне бы дали рваный мешок. Ну ладно. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока. Желаю вам удачи и всем пока-пока.